и до окончания концерта шоколадки кушать не будем. Окей? Запрячьте их, пожалуйста. Договорились. И вновь на сцене наша выпускница, отрядная вожатая Черевко Наташа. Встретиться, проблема трудная, планета вертится, круглая, круглая, летит планета вдаль, сквозь суматоху дней, легко, легко повстречаться с ней. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. Любви еще одна задача сложная, найдешь, а вдруг она